10 месяцев у меня ушло артроз колен. Я буквально за 15 дней сразу после принятия клеточного питания, я сразу за 15 дней у меня ушли отеки, я была отекшая. У меня вес было 82, в данный момент мне 69 килограмм. За 10 месяцев у меня минус 13 килограмм. И кроме этого у меня был аллергический кашель, который меня мучил многие годы. Я не могла в общественном месте находиться. Всегда дезодорант, там, духи. И всегда я кашляла от бензина, от любого запаха. И я всегда носила с собой всегда леденцы, чтобы как-то перебить это. И всегда я ходила много, у меня много болячек было, и я всегда со своими лекарствами ходила, но с 6 октября 2022 года я принимаю клеточное питание, с тех пор я все эти лекарства не беру. Вот.